Здравствуйте, уважаемые зрители! Всех приветствую, особенно украинцев, которые сейчас смотрят данное видео, потому что оно как раз об Украине. Вы знаете, хотелось бы каких-то хороших новостей, хотелось бы какого-то позитива, поэтому я решил посмотреть Украину на ближайшее время. Хотел бы посмотреть, возможен ли какой-то позитив, какое-то продвижение, какое-то достижение, может быть, хорошие новости, или какие-нибудь приятные сюрпризы для Украины. В ближайшее время это от 1 до 3 месяцев, то есть такой примерный отрезок времени возьмем, да, и посмотрим, что позитивного может произойти для Украины. Может ли оно произойти, да, и с чем это будет связано. Ну и, конечно же, посмотрим негатив. Не хотелось бы омрачать, но мы должны быть готовы ко всему. И также посмотрим совет от высших сил для украинцев на ближайшее время. Может быть, мы услышим в целом для себя какой-то совет, какую-то нужную информацию, предостережение, да, может быть успокоение. И в принципе каждый украинец для себя тоже может услышать что-то свое из того, что нам передадут сейчас высшие силы через карты. Ну, конечно же, я сделаю отдельный расклад в ближайшие дни для Украины на июль. Также посмотрим Зеленского, других лидеров и другие страны по традиции. Поэтому, чтобы не пропустить, нажимайте колокольчик и обязательно подпишитесь. Итак, давайте приступим. Так, Украина. В ближайшее время позитив. Что может произойти позитивного для Украины? Может быть какие-то хорошие новости, может быть хорошее событие, может быть какое-то достижение, продвижение и так далее. Что-нибудь хорошее, позитивное, если такое возможно, да, и с чем это будет связано. Покажите. Ну, смотрите, позитив в том, что будет укрепляться какой-то контроль над ограбленными территориями. Смотрите, пятерка пентаклей, это может показывать ограбленную территорию, территория, которая может быть в оккупации находится, да, и здесь как бы, смотрите, колесница и карта император. Карта император это сила. Это контроль, да, так же как и карта колесница. Возможно наступление, возможно пойдет какое-то наступление, да, и здесь вот смотрите, исполнение желания туз кубков по защите территории. Девятка жезлов это защита территории, это значит определение границы. Возможно будет освобождена какая-то территория, не знаю, может быть это Херсон. Давайте сейчас отдельно еще на Херсон кинем, посмотрим. Итоговая карта это королева кубков, это помощь, это поддержка. Королева кубков это также видение ситуации со стороны. То есть, возможно, для Украины, либо для ее руководства, потому что выпала карта император, будут очевидны какие-то вещи, да, откроются какие-то вещи, потому что королева кубков это еще карта ясновидения, да, и как я уже сказал, видение со стороны. То есть будет видно, как действовать. Карта колесница это определенные действия. Действия без задержек. Наступательное действие, да, то есть может быть это контрнаступление пойдет по освобождению вот бедных территорий, да, бедная территория, которая пострадала, пострадавшая, изуродованная, разграбленная территория. Здесь вот исполнение желания, возможно возвращение этой территории, спасение этой территории, защита границ, да. То есть вот это вот может быть. И карта император это еще стабильность, да, то есть стабилизация ситуации, связанная с наступлением и контроля над чем-то, да, или контроля над ситуацией. Поэтому здесь выпали очень даже неплохие карты. Здесь большая поддержка все-таки по королеве кубков, да, может быть это западные страны, может быть это еще какая-то поддержка, может быть это дополнительная поддержка, потому что мы знаем, что нас и так в принципе поддерживают. То есть это может быть дополнительный какой-то пакет поддержки, который будет очень кстати и который, кстати, вот приведет к какому-то движению по колеснице, да, и получение желаемого вот по тузу кубков.
Вот в этом, в принципе, может быть негатив. Давайте посмотрим Херсон. Почему-то у меня прям на языке Херсон начал крутиться, вот когда я выложил эти карты, этот расклад. Связано ли это с Херсоном? Может быть ли Херсон освобожден в ближайшее время? Напомню, что это от 1 до 3 месяцев, да, примерный такой срок. Может ли быть Херсон освобожден в ближайшее время? Покажите, связано ли это с Херсоном, то, что нам вот пытались сказать Таро. Да, смотрите, я не ошибся. Действительно так, Херсон в ближайшее время может вернуться в дом. Смотрите, исполнение желания, десятка червового, и туз червового — это карта дома, то есть исполнение желания для дома. В ближайшее время, причем шестерка червового — это ближайшее время, да, это, то есть не нужно долго ждать. Конкретных дат я вам не скажу, но вот в ближайшее время Херсон может вернуться домой. Вот выпала карта дома. Благодаря действиям какого-то червового короля, какой-то светлый король. Здесь имеет место быть какая-то договоренность, либо сплоченная деятельность, да, восьмерка трифовая, а также договоренность, разговоры, договоренность, да, и сплоченное действие, сплоченная работа вот какого-то коллектива, большого количества людей по восьмерке трифовой, да, и здесь опять же валет трифовый, то есть исполнитель, то есть будут правильно расставлены какие-то приоритеты, будут правильно объявлены какие-то команды даны, да, или какие-то инструкции вот благодаря какому-то червовому королю. И благодаря его действиям и командам Херсон может в ближайшее время по шестерке червовой, вот он уже приближается в дороге, да, приближается к дому, то есть исполнение заветного желания. Поэтому да, действительно, Херсон может скоро вернуться. И это очень приятная новость. Так, хорошо, давайте посмотрим теперь негатив. Все-таки мы должны быть готовы ко всему. Пусть нас высшие силы или предупредят, или успокоят, да, или дадут какой-то знак, какую-то информацию, что может быть негативного в ближайшее время для Украины, чего стоило бы опасаться. Покажите. Ну, видите, выпала королева кубков и в позитиве, и в негативе. Сейчас попытаемся разобраться, почему так. Здесь выпала верховная жрица, то есть какая-то тайная договоренность, закулисная договоренность, договоренность за спиной. То есть стоит опасаться какой-то... Королева кубков — это еще информация, да, которая может бы оказаться тайной. Да, тайная информация, либо какая-то информация по недосмотру, да, потому что не дослышал, не досмотрел, неправильно понял и так далее. Может, это касается как-то руководства страны. То есть, чтобы руководство страны за спиной, значит, там не договорились о чем-то, да, руководители там других стран и так далее. То есть, может быть, даже какой-то тайный документ, может быть, тайные какие-то договоренности и так далее. То есть, нужно смотреть в оба. Опять же, королева кубков показывает, что смотрите в оба, смотрите со стороны, да. Дальше показывает, что нужно опасаться, и негатив может быть в том, что бездействие. Да? Принцесса жезлов — это бездействие. Здесь две принцессы выпало, это жезлы и мечи. И карта войны, пятерка мечей, это связано с войной. Да, то есть бездействие по защите с войной. То есть нельзя медлить, нельзя затягивать, потому что карта умеренность — это карта затягивания. Это карта растягивания, да, карта замедления и так далее. То есть нельзя замедляться, потому что можно много потерять, многое упустить. Пятерка мечей — это еще карта потерь, больших разрушительных потерь. Из-за какого-то недосмотра, либо из-за тайной договоренности.
либо из-за каких-то закулисных интриг, да, и каких-то тайных закулисных действий. То есть вот очень внимательно нужно смотреть, нельзя упускать из виду ничего. Вот королева кубков может говорить, что не упускайте из виду ничего, смотрите по разным сторонам, наблюдайте за информацией. Потому что из-за какого-то бездействия, да, можно очень многое потерять, причем в этой войне, да, именно потому что выпала карта войны. И это может либо затянуться, вот связанное с войной, да, либо можно что-то упустить, что-то потерять, и, соответственно, это будет негативно. Это может привести к какому-то негативу. Поэтому нельзя бездействовать, нужно действовать упорно, нужно действовать стремительно, прежде всего в интересах Украины, да, в интересах страны. Вот здесь опасность в каком-то бездействии. Вот я не знаю, с чем это связано, что значит бездействие. Тут и бездействие, связанное с оружием, может быть, потому что это принцесса мечей, это может быть оружие, да, вот она держит меч. Как бы, ну вот с этим связано. Бездействие может быть из-за того, что вот, ну, такие поставки оружия очень слабенькие, да, очень медленно, может быть из-за этого. И здесь как вот какие-то потери. Потери, затягивание и какой-то тайный интерес, закулисные игры, тайные договоренности, тайные документы. Вот так. Так, хорошо, давайте посмотрим последний вопрос. Совет для Украины, для украинцев от высших сил. Что нам могут посоветовать? Может быть, успокоить, может быть, предупредить о чем-то. Может быть, просто дадут нам какой-то отдельный совет. Совет от высших сил для украинцев. Ну, смотрите, совет таков. Советуют подождать каких-то хороших новостей. Это будут небольшие новости, да, то есть это не будет такой масштаб, что прям, ух, такая новость, да. Это будет какая-то маленькая новость, но она будет приятная, достаточно приятная. И очень скоро, по шестерке бубновой, да, то есть идет какая-то приятная новость. Туз бубновый — это приятная новость. Это какой-то документ или какая-то информация, небольшая, мелкая по вольту червовому, да, но она приближается. То есть, как бы говорят, что подождите, скоро будет у вас какая-то хорошая новость. И дальше советую, здесь 2 семерки выпало. Здесь они как бы советуют, что по возможности старайтесь возвращаться в нормальную жизнь, да, старайтесь как-то себя немножко радовать, успокаивать. Вот какие-то позволяйте себе радости в жизни, радуйте своих близких, своих любимых, потому что здесь итоговая карта выпала дама бубновая, часто показывает матерей, женщин, которые требуют заботы, да, то есть позаботьтесь о своих родных, о своих близких, о женщинах, кто требует какого-то внимания, какой-то заботы, да, или кто оказался в сложной жизненной ситуации. Потому что если этого не делать, это угнетение. Семерка пиковая — это карта психических расстройств, да, болезней, негатива определенного, прежде всего душевного, энергетического, карта пьянства и так далее. То есть это, как бы говорят, что радуйте себя, да, но не впадайте вот в какие-то крайности, то есть там пьянки и так далее, этого не надо. То есть старайтесь все-таки возвращаться к нормальной жизни по возможности. У кого есть такая возможность, да, и у кого, значит, то есть повышайте вибрации, потому что чем больше радости, чем больше позитива, тем больше мы будем притягивать. Больше негатива, значит, то есть будем уходить в негатив, значит, будем больше получать негатив, будем оттягивать приближение каких-то хороших новостей, хороших радостных событий. Поэтому здесь вот высшие силы советуют, что все-таки возвращайтесь в нормальную жизнь. Дама бубновая, кстати, показывает экономику еще часто. То есть, как бы говорят, поднимайте экономику, да, работайте для экономики. То есть вот этот застой по семерке пиковой, он не нужен. Он тормозит нашу победу, тормозит наше развитие и так далее. Здесь показано, что нужно развиваться, нужно как-то вот идти к какой-то цели, выбирать для себя какую-то цель.
И, соответственно, хорошие новости, хорошие события не заставят себя ждать по шестерке бубновой. Поэтому прислушайтесь к этому совету. Больше позитива, насколько это возможно, да, потому что понятно, что сейчас такое время, у каждого своя ситуация, кто-то оказался в такой тяжелой ситуации, что просто ни до радости, ни до смеха, но все-таки, если есть возможность, да, если есть возможность немножко остановиться, расслабиться, вот, либо помочь близкому, отвлечься, да, от каких-то неприятных моментов, помогайте близким, вот, волонтерьте и так далее, помогайте животным. И это обязательно будет плюс в карму, это обязательно будет позитив и для вас, и для страны в целом. Вот так, дорогие зрители, вот такой расклад получился. Я надеюсь, он был вам интересен. Надеюсь, вы получили какую-то информацию полезную для себя. Поэтому обязательно напишите комментарий после просмотра видео, пишите ваши вопросы по следующим раскладам. Не забудьте также поставить лайк, поддержите мой канал. Конечно же, подпишитесь, если не подписаны. Ну и всем желаю мира, любви, добра и процветания. И до скорых встреч, до скорых видео. Всем пока!